Будем ведь сейчас убрать. Ну, с аппаратуры то и все. О, это мы с отцом царство небесное делали внутреннюю проводку. Это... Ну и электроприборы не, не пострадали, да? Не, слава богу. Жена, жена, слава богу, что жена была здесь, она накрыла накрыла компьютер э, телевизор накрыла ну а так конечно шкафы порос, порассыхались и что же все-таки случилось вы знаете там точно уже да где э, наверху почему потекло значит э, лопнула лопнула э, труба на, на чердаке на чердаке теплоцентрали и под давлением горячая вода полилась на, на 13 13 квартиру, с третьего этажа здесь на, на второй этаж, на пятую. И, э, слава богу, не дошла до спортлоту. То есть полностью вот это залито было все. Вот. И потом же еле-еле дозвонились, приехала, приехала эта самая аварийка с ЖЭКа со второго. И перекрыли воду. Это долго было текла вода там. Ой, честно говоря, я не знаю, потому, потому что ее дома не было. Сверху-сверху а. женщина. Так бы сразу бросились, понимаете. Вот. А потом, значит, я был на работе сам. А жена говорит, сижу то слышу, кап-кап-кап говорит, побежала за кастрюлькой, чтобы поставить. Вот. Только забегает в комнату с кастрюлькой, с кухни. Тут уже все льется вот так. Вот она быстро закрывает компьютер, телевизор. Вот, и начинает ведром мы выносить с этих кастрюлек. Да вы посмотрите. Это самый ролик. И она это сам выносит, выливает воду. Оно идет, идет. Она вся мокрая. Я, где-то на, на 5 минут заскочил. Оставил там дежурного у себя. Заскочил, тоже помог ей немного. Вот, соседи прибежали с других подъездов. Вот, начали название названивать тоже, приехали, ну, ну, сколько, ну, я не знаю, сколько, честно говоря, не буду это самое точно знать. А нужно, надо зайти еще наверх, на 13-ю квартиру спросить. Я зайду обязательно. Вот. и там еще и у Дениса рядом тоже его немного залило. А представьтесь, пожалуйста. Я, значит, хозяин квартиры Гоголя 20, квартира 5, Краснокотский, Виктор Борисович. Спасибо большое. Вот. Затопило конкретно. Потолок такий, паркет, оце все, диван розложила повну води, це мокре, все, дивіться. Ви самі живете, так? Да? Сама живу. Я пенсіонерка, дитина війни. А представтесь, будь ласка. Я шутства, Ольга Семенівна, 40 року -го народження. У мене Ну як, серце не годиться, ноги обидві, оперіровані. Я погано ходю, сама ні не передвигаюся. А як же воно так случилось? Ви знаєте вже? Ну, я знаю. Я була вдома, пішла в підвал, в продукцію, в ту, що взяти, виложити. Поки там побула якісь півчаса, прийшла в хаті, тече. Усе залито, телефон залитий. залитий, в общем, залито все на світі. Ви самі бачите, нема нічого сухого, нема ніде ні сісти, ні лягти. Де я мажна бути? Що мені далі робити? Ніхто ні... Ні... з того, ні з Жеку ніхто не прийшов. А що Жек обіщає взагалі? Нічого. Чого? Кажуть, ми місяць будемо розматрювати. Так що ж місяць, де мені жити, що мені робити? Я не знаю далі, як жити, що робити. Все мокре. Нема що. Оце що було, оце передійтеся. А так усе витягло і тут мокре, протекло. Я не знаю, як мені далі жити, куди мені обращатися. Не могу я сказать, что мне делать дальше.